Сегодня я столкнулся с новой аббревиатурой в своей жизни. ПАО. Раньше было ЗАО, ПАО. А почему ПАО? А что такое ПАО? Вы об этом расскажете? Расскажите. Прошу вас. Моя презентация называется презентация. Добрый вечер, дамы и господа, уважаемые коллеги. Меня зовут Брянов Игорь. Я студент 4-го курса юриспруденции. Прежде чем я оглашу тему своего выступления, я хочу, чтобы вы посмотрели на этот слайд и сказали, что объединяет все эти компании, как вы думаете? Организационно-правовая форма. Организационно-правовая форма, верно. Все это акционерное общество. Причем это крупнейшее акционерное общество в нашей стране. Андрей Алексеевич, помогите, что ли? Да, крупнейшее акционерное общество в нашей стране. Соответственно, с чего хочется начать? Ну, соответственно, правовое регулирование. На данном слайде вы можете посмотреть, увидеть законы, которые регулируют деятельность акционерных обществ. Но прежде всего это Гражданский кодекс Российской Федерации. Он устанавливает самые общие положения об акционерных обществах. Далее эти положения конкретизируются в законе об акционерных обществах. Там уже все более детально урегулировано, как образуются, как формируются органы управления, порядок формирования уставного капитала и так далее. Все детально. Ну и, конечно, фундаментальный закон, который регулирует деятельность акционерных обществ, это ФЗ номер 39 о рынке ценных бумаг, потому что акционерное общество неотъемлемо связано с акциями. Это, если хотите, структурная единица, элемент, элементарная частица акционерного общества. Тема моей работы называется «Акционерное общество как крупнейшая бизнес-структура». Почему это крупнейшая бизнес-структура? У вас наверняка возникает вопрос. Посмотрите на рыночную капитализацию крупнейших российских компаний. «Газпром» 3,2 триллиона рублей, «Лукойл» 1,7 триллиона рублей и «Сбербанк» примерно такая же капитализация. Под рыночной капитализацией мы понимаем рыночную стоимость компании. Также вы можете здесь увидеть некоторую другую информацию, сколько выпущено акций, цена за акцию. Причем цена за акцию указана рыночная. Мы различаем номинальную стоимость акций и рыночную стоимость акций. Об этом я вам могу с удовольствием подробнее рассказать, задавайте вопросы, но сейчас на это у нас, к сожалению, нет времени. Вы знаете, я очень долго думал, что такого интересного рассказать об акционерных обществах. Почему это самая популярная, самая эффективная, самая, скажем так, богатая форма бизнеса. И потом я вспомнил, почему я полюбил эту организационную правовую форму и вообще, почему я их начал изучать. Я хотел заработать денег. Соответственно, сейчас я расскажу, как это можно сделать с помощью акционерного общества. В принципе, каждый из нас, каждый сидящий в этом зале может заработать с помощью акционерных обществ. Поэтому, в общем-то, изначально это представляло основной интерес для меня. Как я уже сказал, структурным элементом акционерного общества является акция. Закон номер 39 ФЗ определяет акцию как эмиссионную ценную бумагу, которая удостоверяет ее владельцам право на получение дивидендов, право на участие в делах общества, а также право на ликвидационный квоту после ликвидации общества. Соответственно, что хочется сказать, цены на акции, они постоянно находятся в динамике. Они меняются буквально каждую секунду, и это происходит на бирже. И, соответственно, попадают они на биржу как раз за счет акционерных обществ. Что хочется сказать? Акционерное общество очень подвержено общественному мнению. Точнее, цены на акции этих самых обществ подвержены общественному мнению. Соответственно, если круг инвесторов думает, что в акционерном обществе идет все хорошо, что с финансово-хозяйственной деятельностью у них все хорошо, репутация компании классная, акции пойдут вверх, потому что их захотят купить. Если же наоборот, разразится какой-то скандал, пример я вам сейчас приведу, или пойдет какая-нибудь отрицательная информация, акции поползут вниз, потому что от них захотят избавиться. Они будут менее ликвидны, менее привлекательны для инвесторов. Но тот факт, то, что акции находятся в постоянной динамике, вы можете проследить на данном графике. Это акции компании «Газпром». Тут вы можете увидеть, как они менялись за 2 года.
У «Газпрома», в общем-то, не могу сказать, что все совсем стабильно. Стабильная компания Apple. У них только вверх все идет, но сейчас немножко они снизили. Касательно того, как можно заработать на акциях. Компания UK Oil Gas Investments Public Limited Company. Что произошло? Видите, вот этот вот резкий подъем, то есть акции взлетели в разы. Что тогда произошло? Данная компания нашла месторождение нефти в Англии. Инвесторы, в общем-то, быстро поняли, что это очень хорошая новость, что именно эта компания за счет своих исследований нашла месторождение нефти. Акции взлетели моментально. Те, кто успел скупить, поймать эту новость, приумножили свои вложения вперед. Затем, конечно, уже началась продажа акций, и они поползли вниз. Но те, кто хотел, они свои, в принципе, смогли урвать, если так можно сказать. Другой отрицательный пример. Кто-нибудь из вас любит компанию Volkswagen? Конечно. Да. Последний скандал. Да, последний скандал. Вот, в общем, об этом я и хочу рассказать. Суть скандала заключается в том, что двухлитровые дизельные двигатели компании Volkswagen, которые были установлены на 9,5 миллионов машин, они фальсифицировали результаты выброса углекислого газа в атмосферу. Причем ситуация была очень хитрая. Когда этот двигатель подключали к тесту, то есть он распознавал, что он находится в тестовом режиме, и выброс углекислого газа, в общем-то, не превышал пределов. Но в обычной повседневной жизни, конечно же, предел этот превышался. В ходе расследования эти факты открылись, и вот что произошло. Это видно вот здесь. Акции упали более чем на $50. То есть на тот момент стоимость акций Volkswagen была где-то $158. На торгах упала ниже сотни. Сами можете представить, как не повезло тем инвесторов, в портфеле которых находились акции данной компании. То есть они действительно много потеряли. Вот. Потом они, конечно, вернулись в более-менее норму, но тем не менее. Репутация компании пострадала, стоимость акций на этом отразилась. То есть все взаимосвязано. В связи с этим я хочу раскрыть, пожалуй, один из самых фундаментальных признаков или свойств акционерного общества, если хотите, это обязанность раскрывать информацию. То есть, так как акционерное общество нацелено на неопределенный тип инвесторов, оно обязано раскрывать информацию о своей хозяйственно-финансовой деятельности, о том, чем оно занимается, как оно занимается, какие у них инвестиционные проекты и так далее. Все это, конечно, логично, потому что их основная задача – это привлечь средства. Потому что, если вообще разбираться с точки зрения концепции, понимания акционерных обществ, это объединение капитала. То есть, что в свою очередь противопоставляется объединению лиц. Я вам сейчас рассказал основную суть акционерных обществ, и теперь я бы хотел перейти к последним изменениям. Вот вы сказали, что вы увидели ПАО. Да, ПАО действительно у нас появилось, это публичное акционерное общество. Таких понятий, как ОАО, открытое акционерное общество, и ЗАО теперь не существует. В 2014 году произошла эта реформа, и я должен отметить, что основной пакет изменений, он еще только грядет. Сейчас этот вопрос не урегулирован. Четко понять, что из этого получится, сейчас сложно. Можно только по каким-то формальным признакам, но прежде всего, почему произошла эта реформа, наверное, вы все слышали такое словосочетание, как ООО. Да, то есть это, в принципе, общество с ограниченной ответственностью, и оно представляет сегмент среднего бизнеса. Вот, соответственно, в законодательстве произошла такая некая коллизия, то есть выяснилась нецелесообразность закрытого акционерного общества. Не будем вдаваться в детали, но по общему смыслу оно где-то дублировало ООО и оказалось нецелесообразным. Поэтому его решили упразднить, и, в общем, теперь такая более глобальная реформа. То есть ПАО – это только лишь верхушка айсберга, потому что в нашем законодательстве, как юрист, я вам скажу, и как человек, который очень любит это направление, ввели понятие корпорации. Об этом уже давно говорили многие ученые, видные высказывались, и вот, наконец, в марте 2015 года это было видно. Да. Другие изменения, фундаментальный корпоративный договор, будет интересно, задавайте вопросы. Также управление в корпорации тоже очень интересный аспект, будет интересно задавать вопросы, отвечу с удовольствием.
Да, все. Спасибо за внимание. А если ОАО или ЗАО образовано в начале нулевых, нужно с ним регистрироваться? Или пока еще нет нормативной базы? Вообще, неважно. В начале нулевых, в 2013, нет, раньше уже, в общем, там будет играть роль. Но вообще, когда с точки зрения практических действий вам надо будет переименоваться в ПАО, если будут внесены изменения в устав. Чтобы вы, ребят, понимали, устав – это единственный учредительный документ акционерного общества, то есть, по сути, он регулирует его деятельность. То есть надо вносить изменения в устав? Нет. Если вы внесете изменения в устав, то есть не к своему усмотрению. Вот если вы их внесете, это может не касаться организационных правовых форм, это может касаться других вопросов. Оставаться ОАО можно? Если В законе этого нет. оставаться ОАО можно при том условии, если вы не вносите изменения в устав. Как только вы внесете любое изменение в устав, например, захотите увеличить уставный капитал общества, вы должны переименоваться в ПАО. Ну, что и сделал «Газпром», это, например, уже ПАО. Спасибо. Еще вопросы? Да. Я хотела узнать от кого-то. Да, Давайте Виктора Сергеевича пропустим. Говори. Я хотела узнать, как будут изменяться нормативные документы, тот же самый федеральный закон об акционерных обществах. Там же все прописано четко для ОАО и ЗАО. Какие как изменения? Спасибо за вопрос. На самом деле, если вы откроете закон об акционерных обществах, такой формулировки, как ОАО и ЗАО, вы уже не найдете. Вы найдете публичное акционерное общество, и вы найдете непубличное акционерное общество. Ну, диспозиция статей подробно его расписывает. Если вам интересно, я, конечно же, могу рассказать. ЗАО признано нецелесообразным. Да. У нас экономистов несколько такой конкретный вопрос. Кто признал нецелесообразным? Сами ЗАО, Госдума или ученые? Кто сказал, что они нецелесообразны? Кто кого спросил? Вам нецелесообразно или нецелесообразно? Спасибо за вопрос. Я думаю, круг субъектов надо расширить до бизнес-сообщества. Во-первых, да, вы правы, и из тех субъектов, что вы предложили, больше всего против высказывалось ученое сообщество. Ну, в общем-то, их заявления были не безосновательны, потому что все это подкреплялось также бизнес-сообществом, ну и, конечно, роль государства. То есть, в целом, Госдума – это лишь инструмент. То есть она приняла закон, но, по сути, идея упразднения ЗАО, она все-таки идет от ученого сообщества. Многие ученые высказывают. То есть все ЗАО, большинство, скажем так, пришли, били челом за то, что ребята переименуйте нас, да? Нет, а почему ЗАО? Бизнес-сообщество – это не обязательно ЗАО. А вы сами бизнес-сообщество. Оно же не ограничивается только этой организационно-правовой формой. В принципе, я думаю, они особо-то много не потеряли, просто сейчас ситуация будет несколько другой. На самом деле... Спасибо. Да, еще вопрос. Да, у меня вопрос. Расскажите, пожалуйста, на уровне законодательства национального и нормативно-правовых актов есть ли существенное различие между акционерным обществом российским и американской корпорацией? Да, вы знаете, в акционерном обществе российском предусмотрена трехуровневая система управления корпорацией. То есть она выстраивается следующим образом. Единоличные исполнительные органы, кстати, вот данный слайд, они последние нововведения, чего, насколько я знаю, нет в американских корпорациях. Далее идет совет директоров как наблюдательный совет. То есть совет директоров координирует действия акционерного общества. И далее самым высшим, более образующим органом акционерного общества является общее собрание акционеров. Насколько я знаю, в американских компаниях общего собрания совет директоров вообще не предусмотрен. Насколько я знаю, вот именно в той связи, в которой это предусмотрено у нас. И более того, вот это нововведение с возможностью образования нескольких единоличных исполнительных органов, насколько я знаю, тоже вот пока только у нас. А вот еще тогда может такой вопрос. Вот в Америке есть такое понятие, как корпорация С, как вариант ухода от двойных налогов. У нас вообще такая перспектива есть в России? Ну да, я понимаю, о чем вы, но вообще из того материала, что я прочитал, что я изучил, такой критики я еще пока не видел. Спасибо. Еще вопросы?